проверить температуру воды. Ну как ее проверить-то? Ну как это? Мокрая! Вода мокрая! Я не понял, это ты куда залез на хозяйское кресло, понял ты, собака? Хозяин должен спать на хозяйском кресле, я. Вот теперь купили тебе колесо, можешь бегать сколько угодно, без конца и края можешь бегать ты. Это что, все? Да. Чтобы пробраться на второй этаж этого дома, я перепрыгну на балкон и... Ну, на второй этаж можно добраться и по лестнице. Хватит смотреть футбол, лучше с котиком поиграй. Тем более Зенит выиграл 2-0. Я тут подумал, что вон ту банку хочу. Подаешь мне вон ту банку? Мне, котику, а?